Так, замена втулок стабилизатора Bootfire 3. Вот они, втулочки. Расстояние между подрамником и кузовом очень маленькое, даже рука туда еле лезет. Там уже не говоря что о ключе. То есть берем подрамник, вот болт, спереди болт, в рычаге вот здесь отверстие. Кто-то в рычаге ослабляем, этот полностью откручиваем, оттягиваем, вот щель 1,5 сантиметра. То есть уже более-менее позволяет добраться. Ну, примерно вот таким только ключом это можно сделать. По полоборотика потихоньку откручиваем. 2 болта на 8. Снимаем скобу, меняем их и закручиваем. И вот этот маленький стук, непонятный на кочках по кузову, пропадает.